Я займаюсь баскетболом тільки рік, тому що ну я мріяв це з дитинства, з п'яти років, а зараз тільки зрозумів, що є баскетбольні секції, в які можна піти. Я навіть не знаю. Я або е, як це сказати? Е, атакуючий захисник або розігруючий. Мені подобається Вернан Гудріч. Е, та Руслана Тверченко. Да, звичайно. Ну зараз не дуже часто, тому що у нас тренування і школа. Тому, а раніше ходив майже на кожний. В першому турі найсильніші суперниками були Донецьк, а в цьому турі теж, напевно, Донецьк, тому що вони нас обіграли. По-перше, напевно, запам'ятав те, коли е, одному з наших гравців дали е, технічний фол. І ще запам'ятав, я всі ці ігри запам'ятав, тому що це, ну, це класно. А що тобі дає оцінювання е, в сексі? Які в ну, по-перше, вона мені дає витривалість, вона мені дає... Е, сказать, реакцию. И просто я хочу стать профессиональным баскетболистом в будущем, поэтому я этим и занимаюсь. За БК Киев, конечно. Мрію. Если в НБА, то або в Майами Хит, або в Чикаго Буллс. Ну, только летом начал. Да, очень нравится. Да. Часто ты вообще, этого после школы, да, я раньше очень занимался. Очень да, я раньше мне нравился этот вид спорта больше, чем остальные. Как как у вас самые сильные, самые сильные. Все команды сильные как-то, кого-то особенно выделить я не могу. Мы играли с Донецком, играли, еще мы играли с Луганском, Ну больше игра запомнилась с Донецком мы вы, ну, как бы взяли оттуда, что мы, где мы ошибались, и мы больше такого не повторяем. Ну, какие-то ошибки в защите и в нападении тоже были. Да. До ну, до высшего. Хочу достигнуть Суперли. Супер да. Дальше. И дальше. А дальше пока еще не знаю. Ну, не знаю. Друзья новые появились. Интерес больше, ну, по разным городам ездишь, узнаешь больше. То, есть люди, городах, Нет, не мешает, я все успеваю. Да, у нас команда Суперлиги, прекрасный зал, где дети могут лично посмотреть, на чем занимаются профессионалы, и нам чуть легче, скажем так, чем в других городах набирать. Ну, у каждого тренера свои критерии. Ну, стараемся всех забрать детей с улицы. Ну, не всех, всех желающих. Это уже у нас три, лично у нас в группе третий туда. Один у нас дома был в Запорожье, и сейчас третий в Киеве в бой. Один лидер с поломанным пальцем, второй был тоже с поломанным. Сейчас у нас более все собраны, так что сейчас нам полегче. Пока они дети, то есть там чуть-чуть другие подходы, чем у старших детей. Если не убивают, значит что-то им нравится. Ну да, не, не знаю, это как сказать, дети привыкают, к человеку. если человек не нравится, он через пару тренировок сам идет и ничем его не загонишь.